Верить мне или нет, решать вам. Я лишь хочу предостеречь вас. Не ночуйте в лесу, особенно вблизи болот. Никогда, иначе можете никогда не вернуться. Меня Марина зовут, и сейчас я расскажу вам свою историю. Устав от большого города и работы, я решила отдохнуть где-нибудь в глуши. Хотелось спокойствия, тишины. В эпоху интернета найти подобное место не составило большого труда, и мой выбор пал на одну из заброшенных российских деревень. Собрав все самое необходимое и не забыв прихватить карту, я отправилась в путь. Опустил все радости пересадок, но уже через 2 суток автобус остановился в нужном мне поселке. Я вышла из автобуса, закинула тяжелый рюкзак за плечи и направилась вглубь поселка. Небольшой поселок жил своей спокойной жизнью. Так бывает только в крохотных селениях. Дворовые собаки рвались с цепи, едва завидев незнакомку. Где-то мычали коровы, корякали петухи. Воздух был наполнен запахом сена, навоза, сжженных листьев и еще непонятно чего. Где-то вдали виднелся лес. Вскоре я остановилась у выбранного мною дворика, постучала в калитку, которую открыл весьма милый старичок. «Здравствуйте, я Марина, и я еду в Никитовку. Вы случайно не знаете, кто может сдать комнату на одну ночь?» «В Никитовку? Может, Никитина? Так ты эту остановку пропустила. Ну, проходи, у нас и переночуешь». Дедушка провел меня на кухню и поставил чайник. «Скоро вернется Катерина, жена моя. Она-то тебя и накормит своей фирменной картошкой с грибами. А утром поедешь в свою Никитино. Я Николай Григорьевич, можно просто дед Коля». «Нет, мне нужно именно в Никитовку, деревня, что в 20 километрах отсюда». «Ох, деточка, да ты и прям сдурела. Там брошено все, одни развалины и остались, болото вокруг. Люди давно уехали оттуда. Кто в Никитино, кто в наш поселок. А кто и вовсе в болоте сгинул». «Спасибо вам, дед Коля, я поэтому и выбрала это место. Хочу побыть одна и отдохнуть от людей. Как знаешь, только проклятое это место, злое». Немного позже домой вернулась и баба Катя, Катерина Юрьевна. Она меня накормила вкуснейшим ужином. Весь вечер прошел за теплой беседой, и мне даже показалось, что знаю всю жизнь этих старичков. Утром, попрощавшись с бабой Катей и дедом Колей, я открыла карту и отправилась в сторону Никитовки, прямиком в лес. Сперва лес был светлый. Повсюду то тут, то там петляли тропинки. Слышалось пение птиц, все шуршало, жужжало, шелестело. Но чем дальше я заходила, тем сильнее менялся лес. Становился все гуще и от этого темнее. Идти становилось все труднее, и, устав окончательно, я решила разбить лагерь. Первым делом натянула тент, собрала дров и подготовила место для костра, наломала лапника, расстелила спальник. Также подвесила керосиновый фонарик для уюта в своем импровизированном жилище. Когда все дела были сделаны, я пошла осматривать местность. Мне повезло найти несколько лисичек. Думаю, они будут неплохо сочетаться с РПшной гречкой. А еще стало больше насекомых. Комары просто не давали покоя, и позже, когда я в очередной раз ткнула палкой в землю, и она прогрузла, я поняла, в чем дело. А вот и болото. Вот так сюрприз. Вернувшись в лагерь, я соорудила небольшой костер, разогрела гречку и поджарила найденные мной лисички. Слегка перекусив, я выпила ароматного травяного чая, подбросила дров в костер и залезла в спальник. «Как же хорошо», — подумала я и погрузилась в сон. Утро наступило как-то слишком быстро. Пора собираться, чтобы к вечеру уже быть в деревне. Деревня пока отменяется. Не могу найти карту. Черт, черт, черт! Так, стоп, спокойно. Останусь пока здесь. Еда, вода есть. Зажигалка тоже. Телефон. Надо позвонить папе. Или еще кому-то. Да кому угодно. Нужно сообщить. Нет сети, черт. Так, кому я говорила, куда я направляюсь? Когда заметят мое отсутствие, спокойно, соберись. Где гребаная карта? Вечером же была. Так, в раздумьях прошел день.
Я так и просидела у костра, лишь изредка подбрасывая ветки в огонь. Карту так и не нашла. Сеть по-прежнему недоступна. А к вечеру лес умолк. Совсем. Не было слышно ни птиц, ни ветра. Даже кровожадные комары куда-то делись. Зато появился туман. «Да чё за хрень?» — выругалась я. Собственный голос показался мне до невозможного громким. И тут же кто-то отозвался. «Ау! Ау!» Я срываюсь с места и пулей мчу на голос в надежде на помощь. «Ау!» раздалось с другой стороны. «Люди, эй! Ау! Я заблудилась! Мне нужна помощь!» «Ау!» донеслось снова. «Мы здесь!» Пробежав немного, я увидела силуэт. Он махнул мне рукой и начал отдаляться, а затем и вовсе пропал. Туман все еще больше сгустился. Я остановилась, прокричалась и выругалась матом. Ноги начали прогрузать. Грёбаное болото, и как я не заметила сразу. Силуэт появился снова. Нет, силуэты. То, что я сначала приняла за людей, начало менять свою форму. Они то удлинялись, то делились пополам и соединялись снова. Я опустила голову вниз и увидела лист бумаги. Я подняла его, достала из кармана телефон, чтобы подсветить, и с ужасом поняла, что это карта, моя карта. Как она сюда попала? Кто-то ночью был в лагере и украл ее с моего рюкзака? Что здесь происходит? «Теперь ты останешься с нами!» — раздался детский голос. «Ты будешь жить здесь, с нами!» — прошипели где-то сзади. Я хотела бежать, но было уже поздно. Ноги почти полностью погрузились в тот. Мне не жить. Я не выберусь отсюда и навсегда останусь здесь, с ними. Стану одной из этих теней. Буду заманивать тех, кому не повезет остановиться здесь, у болота. Моего болота? Можно ли так его называть? Нашего? Силуэты тоже были когда-то людьми? Может, даже жителями той брошенной деревни? Я снова прокричалась, вспомнила родителей, друзей, работу, вспомнила милых гостеприимных старичков, деда Колю и бабу Катю. Еще немного, и я полностью исчезну, стану частью этого болота. Моего болота? Нашего? Мысленно попрощалась со всеми и закрыла глаза. «Эй, ты там жива?» Меня откнули чем-то. Я открыла глаза. Неподалеку стояли два охотника. Или лесника, кто же их разберет в потемках. «Успели. Давай, хватайся за веревку, мы тебя сейчас вытащим», — сказал один. «Нас дед Коля за тобой следить отправил. Боялся, что не успеем. А мы тебя из виду выпустили». Спустя некоторое время болото отступило, выпустив добычу из своих цепких лап. Переодевшись и собрав вещи, я закинула за плечи свой рюкзак и в последний раз посмотрела в сторону болота, показав ему язык. «Обломайся, грёбаное болото! Может, ты когда-то и заманишь кого-то к себе, но не меня, не сегодня». Меня, кстати, Марина зовут, и я обожаю путешествовать, но на болото я больше ни ногой.